Информация, которую стали раскрывать хуже за прошедший год, ну мы понимаем, что там раскрытие не кардинально ухудшилось, поскольку общий уровень средний упал не так сильно, но упал. Ну вот чуть хуже стала раскрываться информация, связанная с собраниями акционеров, как о планируемых собраниях, так и в некоторых случаях о уже завершенных собраниях акционеров идет речь и о тех решениях, которые там были приняты. В целом стало хуже, чуть-чуть хуже, чем в прошлом году вот раскрываться эта информация о связанных компаниях, о которых я сегодня довольно много говорю. И последний момент на этом слайде. Существенно ухудшилось раскрытие по вполне нам понятным и объясненным причинам информации о стратегии и планах развития банка. В принципе, ну, действительно сложно, наверное, ожидать, что сейчас кто-либо в состоянии, составить какую-то долгосрочную полноценную стратегию в этих условиях многим банкам приходится работать вот в постоянно изменяющейся очень сложной, очень агрессивной для них операционной среде. Но, тем не менее, вот только один из банков имеет, скажем так, на своем сайте какую-то долгосрочную полноценную стратегию. Пять банков публикуют какие-то отрывки. Но нам кажется, что в тех условиях, когда действительно длительная стратегия, может быть, имеет мало смысла, публикация каких-либо все-таки планов развития, которые бы позволяла сделать вывод о том, как вот в этой сложной ситуации банк планирует, намерен развиваться хотя бы в краткосрочном периоде, было бы достаточно полезной информации для участников рынка. Ну и один из последних, но очень важных слайдов. Хотел бы все-таки вернуться к вопросу интерпретации и использования результатов этого исследования. Прежде всего, в условиях, скажем так, в нормальных, в стабильной экономической ситуации, поскольку все банки являются открытыми акционерными обществами, они являются. Информация, это, конечно же, прежде всего интересна участникам фондового рынка. Да, если представить ситуацию, что там, акции банков торговались бы на рынке, были в свободном обращении, то, в общем-то, уровень раскрытия информации банками и акционерными обществами – это там, очень важный элемент функционирования фондового рынка, именно при помощи получения своевременного полноценных данных, вот на этих вот новостях, полученных от банков, собственно, и работает фондовый рынок. Ну, мы сейчас констатируем, в общем-то, полное отсутствие, скажем так, рынка акций банков. И, соответственно, там, к сожалению для нас, это исследование там, здесь играет в общем -то, мало роли. Да? Может быть, с течением времени это будет кому-то интересно на фондовом рынке. Для самих банков, в общем-то, из года в год это исследование посылает банковскому сообществу определенные сигналы, относительно того, какая информация раскрывается ими плохо и какую информацию хотели бы видеть по нашему мнению в общем-то широкий круг участников рынка и действительно вот после публикации каждого исследования банки как правило у них бывает период, когда они интересуются и пытаются выяснить, что они могут улучшить, где у них информация раскрывается хуже и в принципе мы там в целом считаем ну, позитивным наличие такого интереса к скажем так, достижению более высоких уровней и показателей за счет того, чтобы объективно раскрыть больше о себе информации. Мы считаем, что это исследование также может быть интересно для регуляторов, для Национального банка прежде всего, поскольку сейчас, когда, на наш взгляд, довольно существенно все-таки меняется украинская банковская система. Вот мы даже считаем, что такое определенное переформатирование сейчас происходит и будет происходить. Кроме того, что рынок покидает большое число банков, к ним все-таки достаточно существенно будут меняться требования. Вот уже упомянутый мной закон только что подписанный об усилении ответственности должностных лиц, банков, об усилении раскрытия информации о связанных лицах и о конечных бенефициарах, направлен на это. Есть и целый ряд других законодательных инициатив в принципе вот в прошлом в конце прошлого года был принят закон общий вообще для не только для банков а в принципе для всех видов бизнеса в украине который направлен на улучшение раскрытия информации о бенефициарах да то есть каждое предприятие должно до середины апреля определиться и задекларировать конечного вот этого бенефициара своего бизнеса банки под это естественно тоже подпадают но я бы сказал что требования нас банка даже являются более сейчас серьезными чем требования как бы в целом для предприятий в Украине. И, в общем-то, это неудивительно. К сожалению, мы увидели целый ряд ситуаций, когда банки, которые становятся неплатежеспособными, уходят с рынка, становятся подопечными фонда гарантирования вкладов. В этот момент выясняется, что в активах того или иного банка достаточно серьезная пробоина. Реальные живые активы могли быть выведены за счет кредитования как раз связанных лиц. И, собственно говоря, фонд гарантирования вкладов вынужден выплачивать средства вкладчикам банков, а мы, в общем-то, понимаем, что деньги берутся не откуда-то, а это средства всех налогоплательщиков Украины. При этом фонд гарантирования вкладов не в состоянии извлечь из активов полученного банка какие-то серьезные деньги для того, чтобы вернуть да, в бюджет полученные средства. Поэтому проблема очень серьезная, и этой проблемой озабочен не только нас банк, а тот же самый МВФ. Поддержка. Программа МВФ, она включает в обязательном порядке поддержку финансового сектора и, собственно, часть средств, которые МВФ дает, целевым образом идут на, опять-таки, на поддержку банковского сектора в виде рекапитализации банков или, может быть, мы увидим еще национализацию некоторых банков там, в этом или в следующем году. Это средства и МВФ в том числе, мы это понимаем. Да? Поэтому МВФ тоже хотела бы быть уверена в том, что будут вот устранены лазейки в украинском законодательстве, которые позволяют собственникам банков либо очень сильно спрятаться за какими-то номинальными владельцами и потом избежать ответственности, если банк банкротится, либо лазейки, которые позволяют вывести средства банков вот через связанные компании и там положить банк, опять-таки не неся потом при этом какой-либо серьезной ответственности, не неся финансовых потерь. Поэтому возможно, что вот это исследование опять-таки будет полезно и регулятору. В принципе, в общем-то, для любых людей, которые пытаются проанализировать ситуацию в банковском секторе, мы тоже думаем, что из года в год цифры, которые мы публикуем, имеют какое-то значение. И в широком понимании для клиентов банков, тех, кто стремится, скажем так, все-таки овладеть какими-то элементами финансовой грамотности, пытается анализировать деятельность банков, даже если речь идет просто о физическом лице клиенте банка. Эта информация тоже является достаточно полезной, но еще раз напомню, там не нужно проводить знак равенства между самым прозрачным и самым надежным банком. Это не коррелирует между собой напрямую. И последний слайд следующий. Я хотел сказать, что вот я уже упоминал, что методология, которой мы пользуемся, она практически неизменна в течение длительного периода времени, в том числе для того, чтобы обеспечить сопоставимость результатов там, с прошедшими периодами времени. Но учитывая все-таки действительно вот возросший запрос на информацию, возросшее значение информации о бенефициарах банков, причем эта проблема действительно сложная, она, я не могу сказать, что она решена там однозначно, есть какой-то очень четкий подход, который в мировой практике существует, в каждой стране все-таки есть свой собственный путь и свои собственные успехи и неудачи с точки зрения раскрытия бенефициара финансовых учреждений, но Украина сейчас в любом случае будет двигаться в сторону, наверное, попытки использовать там лучший опыт, который существует в мире по усилению ответственности собственников банков. Мы хотим своей методологии уделить больше внимания Этому аспекту. Там в самом начале еще была оговорка, что мы не проверяем достоверность тех или иных данных. Тем не менее, в некоторых случаях мы хотели бы углубиться для того, чтобы наше исследование давало все-таки не просто констатацию формальной информации, но и, может быть, более глубоко проникало в суд дела.